Привет всем! Сегодня я хочу поделиться с вами медитацией избавления от кашля. По моим исследованиям, по психосоматике, так как и у меня в моем теле это происходит, я поняла, что очень многое связано с психосоматикой, и особенно, например, кашель. Это нехватка любви, когда в какой-то ситуации, либо из-за какой-то ссоры мы чувствуем вот эту вот пустоту внутреннюю, и очень часто у нас это проявляется кашлем. У некоторых людей это может быть горло, это другая часть уже психосоматики, там уши и так далее. Вот у меня, например, страдают легкие, и я пыталась понять, почему это так происходит. И в какой-то момент я решила сделать медитацию. Ам, и мне кажется, это помогло. Так как сейчас у меня заболела подружка, я считаю, что это идеальный момент просто, чтобы записать эту медитацию и поделиться со всеми. Так как сейчас тоже зима будет скоро, все начнут болеть, и это тоже может помогать кому-то еще. Итак, сядьте в удобную позу, в удобное положение. Закрывай глаза. И у нас фокус внимания будет в центре груди. И в этом моменте мы представляем, как зарождается маленькая искра света. Это может быть трудно. Цвет ты представляй любой, который ты хочешь. Это может быть белый, это может быть зеленый, это может быть красный, розовый, желтый. Как будто, когда зажигаешь спичку и пытайся зажечь вот эту спичку внутри себя, внутри своего сердца. И постепенно представляй, как эта искра, этот поток света начинает крутиться внутри потихоньку, начинает разрушать все барьеры внутри тебя, разрушать все камни, которые там находятся. Прям проживи этот момент, когда сердце наполняется светом. Комочек делается все больше и больше. И он начинает создавать вибрации, которые выходят наружу. Постепенно ты видишь, как свет сверху падает на тебя и заходит через твою макушку. Это поток сверху, поток любви от Бога, что ты не один, не одна. Этот свет заходит через макушку и поселяется в твоем сердце, поддерживает вот эту вот искру, которая зародилась. Все больше и больше света падает на тебя, окутывает тебя.
Мы начинаем себя гладить по голове, проводим руку по волосам, гладим себя по голове, по лбу, гладим себя по всей голове руками. Как нам этого не хватает, мы можем сами себе это дать. Все будет хорошо. Проводим по рукам. И мы себя обнимаем. Обнимаем сами себя. Даем вот эту вот любовь сами себе. И чувствуем любовь и сверху, любовь от Бога. Что как бы там ни было, не забываем о том, что есть Бог, о том, что Он нас любит, независимо от ситуации, в которой мы находимся. И когда у тебя наполнится сердце этим светом, обрати внимание на этот комочек, который наполняется, кружится, вертится и выстреливает из груди. Прям представь, как он пробивается через все преграды и выстреливает наружу. И все наполняется светом. И весь этот свет укутывает тебя, укутывает твое пространство. Этот свет, он не источник тебя. Он приходит сверху и проходит через тебя. И я заканчиваю медитацию. Надеюсь, это тебе поможет и поможет твоим близким. Выздоравливай. Хорошего тебе дня.